Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые курсанты военно-патриотических клубов, обучающиеся школ. Сегодня цель нашего занятия ознакомительная. Мы с вами сегодня изучим основные виды костров и их назначение. Поехали! Цель нашего видео – изучить виды костров и их назначение. Место для костра выбирается с учетом той местности, в которой вы находитесь. Если это лесной массив, то в таком случае нужно понимать, что ветра будет меньше. Если это, например, какая-то открытая местность, степная местность, то нужно быть готовым к тому, что ваш костер будет прогорать быстрее, потому что ветер дает больше кислорода и, соответственно, костер прогорает гораздо быстрее. Все начинается с этапа подготовки места для костра. Первое, что вы делаете, это выбираете его с учетом отдаления, определенного отдаления на 1–1,5 от дерева. Далее нам необходимо сделать некий такой подкоп, снять верхнюю часть дерна для того, чтобы исключить разрастание, прогорание той территории, где вы делаете костер, и обложить его камушками, если, конечно, таковые имеются. Это необходимо как мера противопожарной безопасности. Далее, когда мы будем отсюда уходить, дерн мы после того, как потушим данный костер, сложим на свое место. Данный вид костра называется шалаш. Этот вид костра предназначен для разогрева еды, для того, чтобы вскипятить воду. Строится этот шалаш очень просто. Берутся поленья покрупнее и помельче, в зависимости от того, насколько долго вы хотите, чтобы он у вас прогорал. Если вы хотите, чтобы он прогорал побыстрее, то тогда необходимо будет вот такие вот помельче поленья делать. Если хотите, чтобы он подольше горел, то, соответственно, побольше. В центре, внизу, делается следующим образом. Укладывается сначала береста. Бересту мы отрываем с березовых поленьев. Дальше укладываются палочки поменьше, потом палочки побольше. Сухие. Обязательно, чтобы они были сухие, иначе они не разгорятся. И уже под наклоном ставятся бревна, наши поленья. Мы поджигаем бересту. И уже в дальнейшем подсовываем ее под серединку. Дальше будет разгораться береста, которую вы засунули туда в середину. Маленькие палочки разгораются. Загораются палочки, которые побольше. И тем самым жар весь и весь огонь поднимается к центру. И здесь, в центре, вверху, то самое место, которое разогревает вашу пищу. Очень простой и самый распространенный вид костра.
Итак, данный тип костра называется колодец. Очень удачный тип костра, потому что кислород поступает через боковые, ну, назовем это так, отверстия, которые созданы таким образом. Когда правильно уложен подобный костер, все разгорается достаточно быстро. Сам костер тоже горит достаточно быстро, но дает много жара и тепла, и это дает возможность просушиться одежде. То есть этот тип костра используют, как правило, для двух целей. Первое — это просушить одежду, и второе — это приготовление пищи. Итак, чтобы этот костер нам развести, очень важно соблюсти ряд моментов. Во-первых, нельзя просто взять, уложить костер и что-то там поджечь, и он загорится. Нет. Необходимо в центре, внутри костра, внутри всей вот этой вот нашей постройки сделать небольшой маленький костер. Небольшой очаг, я бы так сказал. Принцип розжига тот же самый. Мы сначала укладываем бересту, затем маленькие палочки, затем палочки чуть-чуть побольше. И когда все это разгорится, мы добавляем вот такие вот поленья. Вот такие поленья побольше. Таким образом у нас это будет выглядеть вот так. То есть у нас будет, по сути, шалаш в колодце. Пробуем. Итак, береста постепенно загорается. Загораются уже у нас большие палочки. И мы уже, в принципе, можем потихонечку подкладывать палочки побольше. Подкладывайте вы их не кучей, а по мере их загорания, разгорания. Вот таким вот образом. Эти поленья будут со временем подсыхать и загораться. Все, костер готов. В момент, когда костер разгорелся, вы уже можете подкладывать сухпайок. То есть вот у нас каша гречневая, она будет разогреваться. Также вы можете кипятить воду. То есть очень удобно. Можно поставить, уйти, разогрелась водичка. Точно так же палочкой спокойно сняли. Можно сделать специальную конструкцию для разогрева. Костер звездочка или костер звездный, как его называют. Этот костер прогорает достаточно медленно. Он используется также для согревания еды или воды, но это если только сделать конструкцию. Удачен он тем, что поленья подвигаются к центру по мере их сгорания. То есть за этим костром необходимо наблюдать и следить, и поддерживать его. В принципе, такой можно даже на ночлег оставить. Как я уже сказал, сгорают полежки медленно, поэтому нужно всегда иметь небольшой запас дров, который можно подкладывать дополнительно к нему.
Следующий вариант костра, который представлен здесь, называется таежный. Если необходимо развести костер, который будет гореть всю ночь, отдавая большое количество тепла, самым подходящим вариантом станет таежный костер. Для его сооружения понадобится одно большое толстое бревно и несколько поленьев поменьше, уложенные в ряд. 2-3 полена. Эти ряды должны пересекаться под небольшим углом непосредственно над углями. Причем первый ряд нужно укладывать с плотным расположением поленьев друг к другу на угли, а второй над ним сверху под углом. Горение бревен достигается по всей их длине, но основная часть жара приходится на их пересечение. Этот костер отлично подходит для обогрева ночью. Данный костер называется камин. Камин также используется для обогрева ночного лагеря. Он обеспечивает длительное горение бревен, поскольку его конструкция такова, что по мере сгорания нижних бревен скатываются верхние бревна, автоматически вниз подаются и начинают гореть. Конструкция камина состоит из 4 коротких бревен, которые укладываются в виде колодца, а с одной из сторон выкладывается стенка высотой в 2 бревна. Чтобы их держать, вбиваются 2 колышка, либо используются бревна другие, то есть поленья другие. Чтобы по мере сгорания бревен в колодце скатываются те, которые находятся на стенке. Непосредственно сам огонь разводят внутри колодца. Соблюдая требования пожарной безопасности, после того, как мы с вами закончили все свои дела в лесу и готовы его покинуть, место для костра заливается водой. Вы должны убедиться, что он полностью потух. И только тогда, после этого, покидать место своего пребывания. Это самые простые, технически простые в исполнении костры и те, которые могут позволить вам и обогреться, и приготовить пищу, ну и так далее. Также мы с вами в дальнейшем будем изучать типы костров, которые гораздо сложнее, такие как, например, нодия, но это отдельное будет занятие. Рад был всех вас приветствовать. Успехов, до новых встреч!